Всем привет! Сегодня у нас ретроспектива, и мы с вами вспомним, какие наборы от Carrarama были в продаже около 10 лет назад. Я вам покажу 3 набора, состоящие в общей сложности из 6 масштабных копий. Эти наборы стоили относительно недорого, и у нас их можно было приобрести практически в любом крупном магазине. И за эти наборы я отдал, по-моему, 7 евро. Это очень хорошая цена за 2 масштабные копии. И в то время, да и сегодня, вы подобного уровня модели за эту цену в продаже не найдете. Я уже неоднократно говорил, мне очень нравится продукция Carrarama. У них хорошие добротные модели за свою цену. Конечно, не всегда модели попадают в заявленный 43 масштаб, как, например, Volkswagen Passat. Но, тем не менее, эта модель в плане проработки не намного хуже, чем ранний Mini Champs или продукция Schuco. И давайте начнем с обзора самой нижней масштабной копии, и потом посмотрим 2 оставшихся набора. И в комментариях вы можете написать, какие модели от Carrarama есть в ваших коллекциях. И у этих моделей абсолютно идентичная упаковка, нету привязки к определенному прототипу, просто написан производитель Carrarama. На нижней стороне есть общая информация о том, что эти модели не предназначены для детей младше 3 лет. Естественно, они изготовлены в Китае. И есть перечень производителей, которые дали лицензию на выпуск этих масштабных копий. И в то время у Carrarama был довольно обширный ассортимент различных легковушек, также микроавтобусов, были внедорожники и даже попадались небольшие грузовички. Правда, они были не в заявленном 43-м масштабе, а в 50-м. И на некоторые грузовики давно я делал детальные видеообзоры, а сейчас особо за продукцией Carrarama я не слежу, потому что новинок у них практически нет. Это старые перекрасы и модели сильно подросли в цене. Например, такой набор сейчас за 7 евро вы уже в продаже не найдете. Он будет стоить 25, возможно, даже дороже. Но из новодельных наборов мне понравился наборчик с Land Rover Defender и прицепом для перевозки лошадей точно такой же, только у него была ливрея британской полиции, и также бонусом добавили 2 фигурки лошадей, которые отсутствуют в данном наборе. Вот так выглядит внедорожник, очень хорошее качество покраски и сборки. Конечно, есть ряд упрощений, но не стоит забывать, сколько стоила эта масштабная копия. И у меня в коллекции также есть Land Rover Defender более раннего выпуска от Carrarama. У него стоят суппорта и тормозные диски, и, по-моему, окрашен салон. Здесь он просто из черного пластика, окрашенного в массе. Но у этого внедорожника очень красивый темно-зеленый цвет. И эта модель сделана лучше, чем аналог от Solido. И если поставить 2 автомобильчика рядом, то Solido это будет как журнальная серия, а эта модель как ранний Mini Champs. И у этого автомобиля отдельные пластиковые зеркала, хорошо сделана осветительная техника, поворотнички обозначены оранжевым лаком. Также отлично смотрится решетка радиатора. Вместо номерных знаков здесь просто таблички с надписью Land Rover. Прекрасные покрышки, они довольно мягкие, и по истечении времени они не оплавляют колесные диски, как, например, на журнальных изделиях. Задние фонари можно было сделать и лучше. В этом случае их просто обозначили краской, можно было сделать стекляшки, но так тоже издалека осветительная техника вполне нормально смотрится. Присутствует запасное колесо, и у этого автомобиля также установили сцепное устройство, его при желании можно демонтировать. Это отдельная деталь, прикрученная при помощи крепежного винта днища. И вот так проработана ходовая часть. И давайте покажу вам сам прицепчик. Он довольно легкий, потому что у прицепа только из металла рама, а надстройка из пластика, окрашенного в массе. Но, тем не менее, похожих прицепов больше особо никто и не выпускает. У Mini Champs был прицеп для перевозки лошадей, но он был двухосный, и там уже металлическая надстройка. Вот так выглядит отсек для перевозки лошадей. Закрывается задний борт. Осветительная техника здесь сделана очень просто. Это обычная декаль. Также наклеили
светоотражающие квадратики, знак скорости, треугольничек, и вот так выглядит нижняя часть. И покажу вам, как выглядит данная цепка. Тоже получается вполне симпатично. И можно сделать, например, какую-то диораму. И давайте покажу вам второй набор, состоящий из внедорожника Land Rover Freelander и прицепа домика Polar 400 Basic. Тоже очень симпатичный набор. И с таким домиком я в продаже видел внедорожник Porsche Cayenne, также Volkswagen. Но уже не стал их покупать, потому что домики абсолютно идентичны, отличается только тягач. И другие модели, еще раз повторюсь, у меня есть тоже от Carrarama, они продавались отдельно, без прицепа. Давайте открутим данный внедорожник. Модели крепятся при помощи двух крепежных винтов, абсолютно идентичные крепежные элементы, которые кочуют от модели к модели. И данный Land Rover сделан уже более богато, чем предыдущий автомобиль. Здесь окрашены сиденья, также чуть лучше смотрится светотехника, хотя есть и ряд упрощений. И подобные модели, по-моему, никто другой и не делал. В 43-м масштабе был трехдверный открытый вариант, а вот пятидверного я сейчас сходу не скажу, чтобы кто-то другой делал. Тоже хорошая проработка нижней части. Здесь уже фаркоп немножко другой формы, и его тоже можно при желании демонтировать. Присутствует запаска, хорошо сделаны задние фонари. На стекле нанесены нити обогрева, и также интересно сделан дополнительный стоп-сигнал. И эта машина с правосторонним расположением руля. Давайте я вам покажу домик. И у меня тоже довольно много домиков, и преимущественно я собираю такие домики от Neoscale Models. И есть пару журнальных вариантов и несколько моделей от Carrarama. У них тоже довольно хороший ассортимент. И эти домики за свою цену более чем нормальные. Тут детализация интерьера, правда, все из черного пластика. Но, опять же, вы можете разобрать модель, окрасить полочки, диванчики, столики другим цветом. И тогда домик будет смотреться более презентабельно. И очень хорошая рама. Она сделана лучше даже, чем у производителя Mini-Champs. Присутствует небольшое колесико, также сцепное устройство, и этот домик можно сцепить и с какой-то другой моделью. И он не окрашен, просто из белого пластика, и тампа печатью нанесли узор на боковины. И покажу вам, как смотрится эта сцепка. Тоже получается очень симпатично, и вы можете менять прицепы. Например, с данным внедорожником можно сцепить вот такой прицеп, а домик поставить, например, с Land Rover Defender. Тоже будет смотреться очень симпатично. И покажу вам третий набор, состоящий из легкового автомобиля Volkswagen Passat и уже крупного двухосного домика, тоже марки Polar. И это, наверное, самый симпатичный домик у Carrarama. Хотя у них старые домики мне тоже нравятся. У них есть очень маленький прицепчик, который они продавали с BMW и Zeta, и также с Volkswagen Жук. Но такой домик я покупал давно отдельно. Где-то у меня лежит отдельная коробка с продукцией Carrarama. И как-то я давно вам показывал мотоциклы, правда не все, и нужно будет поискать эту коробочку, тогда уже покажу оставшиеся модели, которые еще не демонстрировал на этом канале. Тоже вполне хорошая масштабная копия, но, к сожалению, она чуть крупнее, чем в 43-м масштабе. Так выглядит нижняя часть. И такой Volkswagen Passat также предлагается у Шуко. И у меня есть модель от Шуко в красном цвете. Если у вас будет интерес, тоже ее как-нибудь покажу. И это модификация V6 с полным приводом. И задние фонари, конечно, очень сильно упрощены. Здесь их просто нарисовали красным лаком.
И фаркоп — это одна деталь вместе с юбкой. Ее можно, конечно, отрезать, но не вижу смысла. Вот такой Volkswagen. И давайте посмотрим на прицепчик. Прицеп тоже легкий, несмотря на большие размеры, потому что у него из металла только рама, а надстройка — это пластик. И такой Polar больше никто другой не делает в 43-м масштабе. Тоже классные колесики, и, например, такую модель можно взять даже на запчасти, снять с нее колесные диски, раму, например, сделать трал для перевозки автомобиля, эта рама подходит. И также сквозь окошки можно рассмотреть различные элементы интерьера. Правда, из-за того, что все черного цвета, здесь эти детали не так хорошо просматриваются. И на крыше тоже есть вентиляционные лючки, также вытяжка для кухни. И задние фонари просто нарисованы краской. Давайте покажу, как этот прицеп смотрится с Volkswagen. И опять же, с этим автомобильчиком можно сцепить и двухосный прицеп. Давайте покажу, как будет смотреться в данном случае сцепка. И этот прицеп намного мельче, чем двухосный. А марка производителя одна и та же, Polar. Вот такие симпатичные масштабные копии, которые я хотел вам показать в рамках сегодняшнего видеоролика. Интересно узнать, какие модели от бренда Carrarama есть в ваших коллекциях. Возможно, вы тоже покупали их в наборах, возможно, по отдельности. И также можете написать, когда и за сколько вы приобретали эти модели. И интересно узнать ваше мнение. Что вы думаете, это все же коллекционные масштабные копии или просто игрушки, которые в плане проработки не уступают многим именитым брендам? Если вам понравился данный видеоролик, то не забывайте поддержать его лайком. Также вступайте в мои группы в социальных сетях, ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик и также заглядывайте на мой второй канал, там тоже выкладываются разнообразные видеоролики на модели из моей коллекции. А на сегодня это все. До новых встреч. Пока.